Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Життя прекрасне і яскраве, прокидаючись щодня, ми починаємо новий радісний та неповторний день. Якби там не було, якщо ми цього прагнемо, буде краще не зараз, то за годину, не за годину, то за день, не за день, то за тиждень, навіть якщо страшно, якщо боляче і якщо здається, що виходу немає. Історія ліри за кілька хвилин. Уті, яка наркотична речовина є отрутою, тобто сполукою для людського організму неприродною, викликаючи синтетичним способом підйом, радість і ейфорію за допомоги наркотиків, людина поступово втрачає здатність відчувати ці позитивні емоції без їхнього впливу. Тому чим далі, тим більша доза отрути потрібна для хоча б нейтрального емоційного стану. Це психологічна залежність. Дуже швидко до психологічної додається залежність фізична. Каковы кило потребовали труды, было но в ожидании извыкла. В 11 роки Влера принимала наркотики, аллы нарыжьте. 11 лет я принимала наркотики. Началось это еще в интернате. Учиться было скучно, надо сказать, мы часто прогуливали. Мы нюхали клей, не помню, кто это предложил, придумал, из чего все так закрутилось. Но мы могли по несколько часов выпадать из реальности. Дальше хуже. Нас тянуло на эксперименты, да и деньги не всегда находились. Стали химку варить, иногда даже строительный пластик выплавляли. В 15 лет я чуть не умерла. И зачем только тогда выжила? Интернат нас выпустил, учиться не хотелось, хорошей работы никто не предлагал, и старые знакомые быстро прибрали меня к рукам. Снова попалась за взлом аптечного киоска. Украсть ничего не успела, но повязали все равно. И уже в отделении милиции за меня заступился Алеша-майор. Мусоров ненавижу еще с детства. То пристают, то издеваются, то тупо унижают из-за происхождения. А этот мне сразу понравился. Взрослый, говорит красиво. И мне показалось, что ему было на меня не наплевать. Как-то все само собой закрутилось, из отделения милиции я переехала к нему домой. Он меня защитил, заступился, но ну просто рыцарь из сказки. Первое время я вообще не понимала, за что мне такое счастье. Меня ломало, ненавидела весь мир. А он меня бульончиками отпаивал. Бедный, как же он со мной намучился. Ему даже приходилось меня запирать, чтобы я не сбежала за очередной дозой. Однажды, проснувшись утром, я вдруг поняла. Все, больше не хочу. Алюше дали внеочередное звание и привели на работу в какой-то департамент в Харькове. И я с радостью согласилась поехать с ним из своего проклятого города, в котором все меня знали и чего я стою. Мы стали настоящей семьей. Я радовалась каждому дню. Алюша устроил меня на работу, горничным в гостиницу. Раньше я вообще никогда не работала. А потом мне даже понравилось. Потом я забеременела. Мы были счастливы. Люша носил меня на руках, в прямом смысле. Но мое здоровье оставляло желать лучшего. Завязала я совсем недавно, и случился выкидыш, потом еще один. Кажут, что Лихо сама не приходить, мабуть, так и е. Я так озлобилась, стала раздражительной, и Люша ко мне остыл. А потом вообще предложил мне поискать себе жилье, как бы пожить отдельно. Сначала я обиделась, но больше мы к этому разговору не возвращались. И однажды Люша просто не пришел домой. День, два, неделю и я сорвалась. Наелась таблеток. Спасать меня было некому. На работу несколько дней не ходила, а когда явилась, оказалось, что меня уже уволили. Да и в ресторане гостиницы я встретила девушку из своего прошлого. Она как раз на работу устраиваться пришла. И теперь мне очень страшно, что она может рассказать обо мне, и все узнают, что я наркоманка. Меня это не устраивает, мне ужасно стыдно. Куда теперь бежать? Из съемной квартиры меня выгоняют. И получается, что от своей зависимости я так и не избавилась. Мне кажется, что возможно отказаться, потому что ну, если возникают какие-то проблемы, именно социальные, там или в институте, или там материальные проблемы, то можно отказаться от всего, что мешает, например, нормальной жизни. Ой, может быть и реально, но я таких случаев, в общем-то, не знаю. Это маленький процент, который, который состоял... действительно в состоянии себя заставить бросить. К сожалению, наш ну, близкий нам человек, он принимал наркотики очень тяжелые и бросил. Ну, практически сам, да, это возможно. Просто потом ужасные последствия, потому что человек все равно инвалид. Многое зависит от самого пациента, но, э, к сожалению, вот все-таки это, наверное, им это очень трудно сделать. Очень долгий, долгий и упорный труд должен быть и со стороны самого э, употребляющего наркотики, и со стороны, конечно. тех лікарів, які йому допомагають. Звичайно, це залежить від, як как би бы, стадії наркозалежності. А, але можливо, тобто бажано на ранніх етапах все це лічити і у професіонал, у професіоналів і наркологів. Олексію, ми переглянули історію Валерії. Які ваші передбачення? Чи можна здобути якісь передбачення медичне з такого, скажімо так, шматка інформації? Конечно, ситуация, история, которая поведала нам девочка, очень драматичная по своей сути. И, к сожалению, как врач дать врачебные рекомендации, не зная человека, не зная обстоятельств точно и не видя заочно, было бы не просто неправильно, а грубо и ошибочно. Единственное, что можно этой девочке порекомендовать, обратиться непосредственно к врачу-специалисту, рассказать о сути проблемы, выполнить все необходимые исследования Пройти правильный курс лечения, который позволит избавиться от этой зависимости, восстановит нервную систему, и позволит девочке найти самое правильное решение этой сложной жизненной задачи. К сожалению, такое случается даже у девочек, которые не имеют наркотическую зависимость. Это жизненная ситуация, которая просто требует взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. И у нее все получится то есть самотушки наркотическая на жаль, подолать не так? Ну, имеющиеся наблюдения за лицами, которые имеют такую зависимость, говорят о том, что самостоятельно с этим справиться практически невозможно. Ну, и существует такая служба наркологическая, которая позволяет пройти адекватный курс лечения, то есть получить полную врачебную помощь, восстановить нарушенную функцию организма и уже окрепшим І здоровим повернутися в трезву життя. Мені здається, що те, що наша героїня усвідомила вже, що в неї проблема є, є половиною рішення, так, проблеми. Тобто людина розуміє, що в неї є проблема, вона сама не може впоратися. І її це бентежить, це краще, ніж людина. Живая наркотичная речовина и вожающая все нормально, да? Пока она еще не понимает, насколько далеко это зашло и какие усилия придется потратить для того, чтобы эту задачу решить. Ну, наверное, было бы более правильно обозначить обстоятельства ее жизни не проблемы, а задачи. Почему? Потому что это замкнутый круг. Ей лучше, наверное, разделить эту ситуацию на задачи, которые позволят поэтапно, постепенно улучшить не только качество жизни. А й відновити собі свой соціальний статус і як жени возможно як состається як матір. Как би це її основне призначення на землі. я вас хочу запитати як нарколога, чому наркотичні речовини? Давайте скажемо про це ще раз. Чому вони викликають залежність? Який механізм і чому люди, які збираються лише спробувати, можливо, чому цього не можна робити? Процес присвідня не на давним-давно вже вивчені, описані, що и понятно, официальной медицине вещества, поступающие из нее, конечно, грубо нарушают биологические механизмы саморегуляции организма, что вызывает, приводит к развитию болезни, а сама болезнь уже как по принципу цепной реакции замкнутого круга не дает человеку вырваться из этой зависимости. И все методы, которые разрабатываются и имеют на сегодняшний день место применения, они направлены для восстановления нарушенных функций организма, что возвращает элементы структуры здоровья, физического, психического, что является, собственно говоря, целью лечения. Ну, видимо, так, так создала природа человека, что, к сожалению, легкий путь, путь наслаждения, путь расслаблений, он самый заманчивый и самый порочный. К сожалению, очень быстро формирует заболевания, и всем, кто в мыслях только пытается попробовать, конечно, врачебный совет. Категорически этого делать не нужно. Лучше уделить внимание образованию, здоровью. Никому лучше этого не пробовать. Потому что, к сожалению, в этой болезни бывают такие точки, обратного этом за которых норма не представляется возможной. За счет физичного здоровья? И на сегодняшний день последняя классификация заболеваний звучит, в диагнозе следующим образом. Психические и поведенческие расстройства вследствие приема опиоидов, других психоактивных веществ с разными проявлениями. То есть изначально предполагается нарушение психического и физического здоровья и поведенческих расстройств при приеме этих веществ. и при приеме алкоголя, табака, прием этих веществ уже говорит о наступлении нарушения психического здоровья, что, конечно же, учитывается в назначении лечения, выборе тактики лечения и восстановлении нарушенных функций. Было бы, наверное, полагать, что э, медицинская часть, вообще сама наркотическая зависимость и вообще все зависимости на сегодняшний день, они больше, э, не, вернее, они не изолированы медицинские, это медико-социальные проблемы. И исключительно врачебными манипуляциями, лечебными процедурами э, вернуть исконно ожидаемое благополучие социальное просто невозможно. А у родині чи близька людина наркозалежна, ми можемо дати якісь рекомендації, як себе поводити? Чи допомагають якісь висіди врятувати цю людину близьку, яка наркозалежна? Якщо в сім'ї, у когось з близьких родних така проблема возникла, родственникам і близьким людям не потрібно сидіти, самостійно придумати заново колесо. Можна прямим ходом звернутися за допомогою конкретно врачу наркологу. либо по месту жительства, либо по месту, либо в какую-то уже клинику. И уже врач нарколог, исходя из Кодейской конкретной ситуации, разработает вместе с родственниками определенный план мероприятий, который позволит востребовать критику пациента, приблизить момент обращения самого пациента к доктору. А как распознать, что у близкой людины есть такая проблема с наркотическими речевинами? Это можно как-то Чаще всего первые обращают на это внимание матери. Они очень хорошо видят Знают, знают своего ребенка, они видят изменения, и сразу же у них появляется тревога, и с этого момента нужно читать, начинать отсчет, когда приблизительно начался прием. В принципе, когда уже пациент обращаются к врачу, в доверительных беседах пациенты чаще сообщают, когда впервые это произошло, с чего начиналось, и если вдруг это случилось, конечно же, очень многих в первую очередь посещают такие эмоции, как страх, гнев негодование, непонимание, почему так произошло, ведь никто не учит своего ребенка принимать наркотики. Все учат хорошему, доброму, светлому, Но, к сожалению, улица и другие нам не всегда понятные обстоятельства, к сожалению, приводят к тому, что человек, ребенок начинает принимать наркотики. Но просто ребенку нужно помочь, самостоятельно ребенок с этим не справится. И терпеливо, с достаточным кредитом доброты, сердечного тепла, и любви к ребенку, конечно же, все эти, все эти мероприятия приведут к желаемому результату. Отказу от наркотика, возврату к езде режим жизни. Все нашей истории. Все же таки за свое частное завернение до специалиста, предпочтение может быть позитивным. Да, я правильно разумею? Ну, очень хотелось бы надеяться, что обращение к а этой девочке изменит ее ситуацию в лучшую сторону. По всей видимости, так оно и будет. А, нужно этой девочке четко понимать, что Будет э, часть врачебной работы и будет часть ее работы, там, где она будет вынуждена сама трудиться над своим процессом выздоровления, что, конечно же, приведет к хорошему результату. Ей ни в коем случае нельзя отчаиваться, опускать руки. Она еще достаточно молода, у нее еще очень много впереди в жизни, она может быть хорошей матерью. Только для этого нужно трудиться. Все у нее получится. Ни она первая, ни она последняя. Осиливает путь только идущий человек. І продолжив ситуація не тот, який правив, тот, який не піднявся, не продовжує вперед. Так що у нього все буде добре, я в АТО вірю. Вирішені проблеми наркотичної залежності є осмислений намір самого залежного почати нове життя. Але краще бути обережним обережні у виборі свого життєвого шляху вже на старті. Скажіть наркотикам ні. Ми сподіваємося, що ваші новини будуть хороші. Почекаємо їх за нашим мейлом. Життя ще простіше. Прощаємось.